Уважаемые Никопольчане, вот э, хочу вас познакомить с одним магазином. Вот название "Стройплощадка", да? Не только я, наверное, сколько лет, несколько лет проходишь, мимо проезжаешь, едешь в какой-то магазин, а здесь видя, что кто-то что-то выгружает, загружает, ты думаешь, что это стройплощадка, это... Тут-то связанная со строительством, долго, долгострой какой-то, да? Нет, это магазин. И мы сейчас просто пройдем, посмотрим, что здесь есть. Э, хочу сказать, что я уже в нем, вот сколько себя помню, столько искупляюсь. Воспринимайте, как хотите. Хотите, воспринимайте, как рекламу. Хотите, как просто ролик. Пойдемте. Вот что-то груза тут. Здесь кирпич, плитка, все, что нужно. А что я сюда приехал? Вы же знаете, там, где была наша студия. Немножечко нужно делать всякий ремонт. Доброго дня. И приходится приобретать что-то. В магазинах. Чем здесь мне нравится? Здесь вот дружный коллектив, к которому можно обратиться и по как бы с самыми курьезными. Так как я такой с меня такой мастер, что я недавно Сделай понял, да, да, что я понял, что цирозит когда покупал и мне сказали, замешай его как тесто. Я ждал, пока он набухнет. Поэтому вот к этим людям можно обратиться. Подскажем, подскажем. Да, в любом формате. И что мне нравится, и все есть, и обслуживание отличное. Ну, идемте глянем, что в магазине. А потом я скажу, за зачем я пришел сюда. А ну, покажите тоже, может, тогда, раз уже мы начали да. снимать. Что здесь у вас? Ну, покрасочка. Давайте пройдемся. Давайте. Э, ну, я советую вот это вот, что Максима, фирма. Есть у нас разный выбор. Ну, опять же, все исходит. Бюджет, качество. К сожалению, оно есть такое. Либо и хорошего, и дешевого не бывает. То есть, есть такие бюджетные варианты. Но, опять же, все по качеству замечательно. Но есть такое, что покрасы и года 3-4 можно и не заглядывать. А есть такая, что каждый каждый год придется. Ну кому что надо. Ну Еще да, у человека, ну, должно быть право выбора. А сколько я лет считаю, я так. у вас уже, вот сколько мы с вами знакомы уже. Ой. Это у меня... Лет 10, наверное. Да, там больше наверное, больше, наверное. Больше. Больше, да. Давайте что еще. Больше. Еще есть такие, как я, вот, да. которые не совсем во всем разбираются. Приходят с такими. Ну, в основном, тем более сейчас. Сейчас это, как говорится, такое время тяжеловастенькое, что и женщины приходят в основном же. Приходят, а они же далекие от этого были. Да. Но это им неинтересно было. Это мы там молоток, зубило это знаем. А им осваивают новые профессии. Приходят, вот тоже спрашивают и советуем. Что еще есть? 50. То есть и для сада есть. Такой вот как раз что пользуется с просиком. И маленькие, и великие, как Маленькие тут, великие там у нас. И лопаты есть, и... Ну, все, что для хозяйства, все, что такое самое необходимое. Ну, лезики, профлист есть. У нас в основном... Здесь такое у нас Покрасил, побелил, что-то там просверлил, а на улице уже... у нас. А идем уже, там грузят да, что-то, ну. Да, вот заборчики сейчас у нас сыпучие материалы, то есть песочек, цемент, отсев. Ну, в общем, такое, что человек проехал, что далеко на езды. то, что надо, подсчитали, надо посоветуем чтобы тесто не получилось, не, не встало, не зашло, то как правильно робить? А будки сами делаете? Да, или? будочки сами. Наш Канзик, если бы даже жил во дворе, ни в одну бы не влез. Но в основном как бы для средней собаки, да? Ну, для средней, да. И под заказ. без, без вопросов. Если надо, будет и больше. Ну, это такие более стандартные варианты. Что то, что люди спрашивают, это стараемся. Чтобы... Поэтому У нас такие. маленька, велика і дуже велика. Профіля, метал, да, какой-то. Да, да, да. То есть і крышу Та, це... можна зробити. І забетонировать двор можно. Ну. Я ж говорю, стараемся так, щоб человек приїхав. То, що надо, ми його вислушаємо, що, що він хоче. щоб понять. А що по ценам, не только по-чесному. 에... мы постоянно так мониторимся. Получается, ну, средняя цена по городу. Но опять же, смотря на какой товар. Смотря на какой товар. Есть такие, я же скажу, стараемся, чтобы у нас выбор был, то есть и бюджетный, и чтобы по качеству не подороже трошки есть. То есть, чтобы у человека всегда был выбор. Не так, чтобы пришел там, вот столько стоит, все. Хочешь брых, ну, да. Поэтому так, взагале сказать, ну средняя по городу. Не, ну по я городу. вот когда у вас что-то заказывал, э, металлические вот эти сетки, э, там э, как пруки, да, mm -hmm. вот брал из э, крайнего что брал перед этим. Так я приехал, я просто э, описал что я хочу видеть вот там, да, какие размеры, и все, вы мне сами там ä, нарезали, ну, намотали, да, да. сказали вот так. Без то вопросов, есть, конечно. Даже если я не могу у себя во дворе сам сформулировать, сколько мне чего надо, да, можно вот так, что я приехал, я сказал, вот у меня там вот так, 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 я хочу вот это, вот это вот сделать. Да, да? И вы да. сами ну, например, вы -то забор, скажете. то я тогда вот -то проезжал, да. это длина, высота, какая толщина профиля, толщина листа. Просчитаем это, ну, высчитаем. Ну, человеку тоже лишнее покупать не надо, то есть мы высчитываем. А, было, помнишь, это, даже штапик я вам возвращал, да, да. что я сказал, что вы говорите, тебе надо столько. Я говорю, нет, мне надо там больше. Ну, а, ну если останется. Я забрал, да, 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 да. Ну, и настаивать а, не буду. Отпустим да. тебе столько, ну, по-моему, нет. без вопросов, будешь... да. Если даже просчитался это, ну. Возврат, ради Бога, Господи. Тут ну ничего. вот э, заехал по своим делам Никопольчане и заодно показал вам, где я скупляюсь. И на этом будем заканчивать. А я пошел поку делать покупку. Всем спасибо. Дякую.